Покатались по бездорожью, появились стуки, задние подвески. Выявили вот здесь рычаг, стучал, болт отпустился. Могут отпуститься эти 4 болта крепления рычага. Есть. Плюс этот рычаг, но был закручен, но надо проверять. Может быть стук. Нашли вот. Либо разболталось, либо было плохо уже прикручено. Хотя скоба уже сдавлена, значит, либо втулку положили хреновую, либо шайбу подложить. Ну, амортизатор, понятно, тоже проверяем. Могут не заметить и откручиваться, либо не поставили по-нормальному трос ручника и открутились болты здесь же. Все это проверяется, подтягивается без проблем. Также выявили новую болячку у себя. Это кардан. При трогании стук. Вот он гуляет. Но это уже, скорее всего, пора лезть в задний мост.